с вами здесь, в доме Марии. И я здесь впервые, но очень приятно, что и в этих местах и в этих сферах да, присутствует Господь. Что в этих местах есть люди, которые призывают имя Господа. Я хочу поделиться местом из Библии, и сказать несколько кратких мыслей прощаю место Священного Писания, которое записано э, в Галатам 5 глава, прочитаю 1 стих. Галатам 5 глава, прочитаю один Итак, стойте в свободе, которую даровал нам Христос, и не подвергайтесь опять игу рабства. И тема проповеди называется так. Да? Стойте в свободе. Я прошу внимание на две мысли. Первая мысль, она так называется, жизнь в рабах. А вторая мысль – жизнь свободного во Христе. Дорогие друзья, вам знакомо слово такое «раб»? Оно приятное или не очень? Совсем неприятное. Кто хочет быть рабом? Таких вообще нет людей. Мы хотим жить свободно. Мы хотим жить без того, чтобы кто-то нами управлял. Я правильно говорю? Это наша сущность, это в нас заложено, в нас оно есть. Господь нас положил. Но вы знаете, есть рабы, которых мы можем видеть. У них есть хозяин, который ими управляет, он говорит, что делать. Это земные рабы. Но есть еще рабы, у которых тоже есть хозяин, и его зовут я. Вы представляете, этого хозяина не видно, этот хозяин после этого человека не появляется, но человек в рабах. И он делает то, что и говорит ему хозяин, то, что говорит ему дьявол. Дорогие да, друзья, это страшное состояние. Это самое тяжелое рабство, которое существует на земле. Когда у человека хозяин дьявол. Знаете, можно узнать по некоторым критериям, кто такой раб. Это записано в послании к Титу, 3 глава, 3 стих. и мы были некогда не с непокорность, запутшие, были рабы по похоти и различные удовольствия. Жили в слабе и зависти были гнусны, ненавидели друг друга. Дорогие друзья, я думаю, нужно проверить свое сердце. Являюсь ли я, я рабом дьявола, и я ослаб...